Уже 3 года Тимофей жил на хуторе в 2 километрах от рабочего поселка. По душе пришлась работа егерем. Тем более он любил животных, нравилась и деревенская жизнь в тишине и умиротворении. Он уже хотел продать свою трехкомнатную квартиру в городе, с которой связаны тяжелые для его сердца воспоминания. Как-то 2 года назад, в начале осени, Тимофей пошел в лес, и вдруг, недалеко от поселка, услышал многоголосный лай собак и визг. Приглядевшись, Тимофей увидел, что бродячие собаки окружили какое-то животное, которое визжало и жалобно пищало. Тимофей взял ружье и выстрелил в воздух. Собаки тут же убежали в поселок, оставив животное. Он спешно направился к тому месту. Подойдя, он увидел, что это никто иной, как волчонок-подросток. Он лежал, жалобно скулил и весь дрожал. Тимофей сел возле него и визуально осмотрел волчонка. Тот был весь искусан собаками, раны кровоточили. Тимофею стало очень жаль этого волчонка, и он сказал: «Да как же ты попал сюда, дружок?» И осторожно протянул к нему руку. Волчонок не выказывал агрессии, только жалобно с отчаянием, глядя в глаза Тимофею, скулил. Он погладил волчонка по спине, взял на руки и понес к себе в сарай. На квадроцикле поехал в поселок попросить необходимые лекарства для волчонка, чтобы обработать раны от укусов. Но фельдшер Алена в это время была свободной и попросилась сама поехать на хутор и на месте посмотреть, как у волчонка обстоят дела, может, нужна ее помощь. Осмотрев волчонка, Алена обработала раны, а Тимофею сказала, что волчонку надо время, чтобы выздороветь и окрепнуть, пока в лесную жизнь пускать его нельзя, погибнет. Так и решили. Тимофей оставил волчонка у себя и ежедневно привозил Алену делать ему обработку ран. И так они с Аленой с тех пор и начали общаться. Тимофею она очень понравилась, да и он ей приглянулся. Прошло время, волчонок ожил, ран уже не было, только шрамы остались. Придя рано утром в сарай, чтобы в очередной раз покормить волчонка, Тимофей увидел, что его уже здесь нет. Но вот и хорошо, значит, волчонок готов к лесной жизни. Жизнь шла своим чередом. Вот и сегодня Тимофей встал с утра пораньше, управился с домашними делами, собрал нехитрую провизию в рюкзак, скинул ружье на плечо и отправился в тайгу. Сделав обход участка, уставший Тимофей шел к заимке отдохнуть там, попить ароматного чая с кедровыми шишками, а потом вернуться к себе на хутор. Незаметно для себя он мысленно ушел в воспоминания. Со своей женой Машей Тимофей прожил 8 лет. Он очень любил и обожал ее. Они уже ждали долгожданного первенца и были безгранично рады этому. Но беда пришла внезапно. Маша с долгожданным ребенком умерла во время родов. Тимофей был в шоке и просто замкнулся в себе. Он не представлял дальнейшей жизни после такой потери. Забросил работу, друзей, а потом, неожиданно для всех, Тимофей уехал в далекую деревню. Там ему предложили работу Игоря. Так Тимофей и начал свою новую жизнь на новом месте с чистого листа. Задумавшись о прошлом, он просто шел вперед, глядя себе под ноги. Неожиданно его воспоминание прервало чье-то рычание, и Тимофей сразу направил свой взгляд вперед. На расстоянии 15 метров от него появился огромный серый волк. Он стоял и внимательно глядел желто-коричневыми глазами на Тимофея. «Ну вот и все. Мне суждено здесь распрощаться с жизнью, с отчаянием и безнадежностью», — подумал егерь. Они еще какое-то время смотрели в упор друг другу в глаза, не двигаясь с места. И тут у этого волка на лбу Тимофей увидел шрам, и сразу в памяти всплыло воспоминание о спасенном им волчонке от своры собак 2 года назад. «Да это же он, тот волчонок, которого я спас», — тут же подумал мужчина. Но все равно это же волк, и как он себя сейчас поведет, неизвестно. Тимофей уже был готов ко всему, хорошо понимая, что выстрелить уже не успеет, да и бежать некуда. «Будь что будет, на все воля Божья», — с надеждой подумал егерь. Волк стал приближаться к Тимофею, прихватил зубами его за рукав шубы и потащил егеря за собой вглубь зарослей. Ему ничего не оставалось, как повинно следовать за волком. Вскоре волк отпустил руку Тимофея и побежал к огромному дереву, под которыми, как понял егерь,
находилось его логово. Волк заскулил, будто заплакал, и кинул свой взгляд на мертвую волчицу возле корней дерева, а потом посмотрел на Тимофея отчаянным, безысходным взглядом. Тимофей сразу вспомнил себя, как ему было тяжело, когда не стало его Маши с младенцем, и понял, как сейчас тяжело этому волку, хоть он и хищник, но у него тоже есть чувства, зная, что волки, преданы друг другу и теряя свою пару, сильно страдают. Волк скрылся в логове, а потом стал вытаскивать к ногам Тимофея волчат. Одного за другим, их было 3. Волк посмотрел на волчат, а потом на Тимофея, как бы говоря: «Ты спас меня однажды, спаси моих волчат, добрый человек». И, прихватив одного из волчат зубами, пошел вперед. Егерь его понял, забрал 2 волчат и последовал за волком. Он сопровождал Тимофея с волчатами до самого хутора. Волк понимал, что это добрый человек, отпустил волчонка на землю и спокойно ушел в лес. Тимофей поселил волчат в сарае, сделав им из соломы теплое укрытие, и подстелил старый бушлат. Теперь им было тепло, как в логове. Мужчина сообщил об этом Алене, и они вместе ухаживали за ними, кормили мясом и поили козьим молоком. Так прошло месяца 1,5. Как-то ночью пришел их папа-волк и увел волчат с собой в свое логово. Тимофей этому не удивился, этого следовало ожидать. Волк просто ждал, когда волчата подрастут и будут готовы к лесной жизни. Им с Аленой было приятно, что помогли сохранить волчье семейство. Тимофей иногда, сидя на крыльце своего дома в позднее время, слышал многоголосный вой и понимал, что это его волки подают знак, что у них все в порядке, и они помнят его. Он мысленно желал им удачи и улыбался. Время шло, Тимофей работал, вел прикорм диких животных и продолжал вести активную борьбу с браконьерами. Конечно, им это очень не нравилось, и они решили с ним расквитаться. Как-то поздним вечером к его дому подъехал внедорожник, а потом раздался стук в дверь. Тимофей выглянул в окно и вышел на крыльцо дома, чем обязан. «В столь поздний час, — спросил егерь, — у нас к тебе есть разговор». «Мужик, — сказал один из них, — мы ставим ловушки на зверя, а ты их убираешь, так не пойдет. Если будешь мешать, то тебе не сдобровать. Помни об этом, мужик», — сказали они. Тимофей им хотел только ответить на это их предупреждение, как он увидел стремительно несущуюся стаю волков прямо к его дому. Они злобно рычали и неслись на браконьеров. Те в ужасе устремились к машине и сразу тронулись с места. Стая во главе с вожаком на мгновение остановилась около егеря. Вожак посмотрел Тимофею в глаза, дав понять, что они помнят его доброту и всегда готовы прийти к нему на помощь. И тут же стая друг за другом во главе с вожаком удалилась в чащу. С тех пор этих браконьеров Тимофей никогда больше не встречал. Видимо, они поняли, что с этим егерем лучше не связываться, потому что у него есть надежная грозная защита. А вскоре Тимофей с Аленой поженились, и через год у них родилась дочка Олеся. Они стали безмерно счастливы. Новая жизнь удалась. А этим волкам они были благодарны, ведь они сыграли в жизни Тимофея и Алены важную судьбоносную роль. Вот такая невероятная и удивительная история. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.